Крым чей? Это вопрос или тема? Это вопрос. Украинский. Почему? Потому что Россия его признала. Ну, это так сразу, как бы, я сразу апеллирую к вашим авторитетам. Если я скажу, я так считаю, вы скажете, а ты кто? Если я тебе скажу, так написано в Конституции Украины, ты скажешь, а что мне Конституция Украины? Если я скажу, другие страны и ООН и ОБСЕ, ты скажешь, так а кто они такие? Это ж просто пустота. Поэтому Россия признала границы, признала выборы, признала президентов Украины. Вот, и вот с этого момента, вот теперь наоборот, ты мне объясни, в каком моменте Крым перестал быть Украиной. Вот я даже не буду говорить, стал Россией. В каком моменте он перестал быть Украиной? Подписание, под, под, подписание декларации о том, что Крым президент Украины.